О ямочном ремонте в Республике Башкортостан поговорим сегодня в программе «Интервью». Здравствуйте, я представляю гостя в студии. Ильсур Якупов, заместитель руководителя по содержанию автодорог Управления дорожного хозяйства Республики Башкортостан. Ильсур Идрисович, здравствуйте. Здравствуйте. Итак, мы с вами обсуждаем сегодня одну из самых актуальных тем, которая волнует всех автолюбителей, я думаю, Республики Башкортостан. Это, разумеется, ямочный ремонт наших дорог. Но давайте сразу оговоримся. Мы говорим не обо всех дорогах Республики Башкортостан, потому что у нас есть муниципальные, региональные, федеральные дороги. За что отвечает конкретно ваша организация? Государственное казенное учреждение Управления дорожного хозяйства Республики Башкортостан отвечает за сеть региональных и межмуниципальных автомобильных дорог Республики Башкортостан. Их у нас насчитывается порядка 13 625 километров ориентировочно. Из них 9 тысяч километров автомобильных дорог это с асфальтобетонным покрытием и 4 065 километров это автомобильные дороги с переходным типом покрытия. Это вот наша зона ответственности. Вот ваша зона ответственности в процентном соотношении это примерно сколько в республике? Есть у нас по всей республике с учетом и федеральных, и местных дорог 45 тысяч, но наших грубо 14, вот можете посчитать. Ну, порядка 30-40%, да, что-то в этом роде. Угу. Как оцениваете сейчас? Вот мы перезимовали, началась весна, как обычно, горячая пора. Расскажите, в каком состоянии у нас сейчас автодороги? Ну, здесь хочется отметить такую вещь, что да, вот сейчас у нас состояние дорог, скажем так, не самое их лучшее состояние, да, потому что наступает период оттепели, весенней распутицы, в этот период у нас образование выбоин, ям, говоря в простонародье, многократно увеличивается. С чем это связано? Это связано с погодными явлениями в первую очередь, то есть у нас физика, ее никто не отменял, то есть у нас там, где уже многократно истекли межремонтные сроки автомобильных дорог, там, где у нас не выдержан профиль автомобильных дорог, то есть происходит застой воды, к сожалению, и вот этот застой воды из-за постоянных промерзаний и потеплений, то есть это расширение воды, и вот, к сожалению, вот из-за этого происходит обильное образование выбоин, интенсивное образование выбоин. Ямочный ремонт в эту пору он наиболее активно начинается. Ну и плюс это, наверное, еще и большегрузы, которые ездят по дороге, различный транспорт. То есть причин для образования ям и ухабов, я так понимаю, немало. Немало, на самом деле, да, их очень много. Но если мы знаем, что мы уже, в принципе, понимаем, какой у нас климат, мы понимаем, какой у нас транспорт, да, сейчас, естественно, транспортный поток очень серьезный, да, активный. Но вот мы на минувшей неделе, наша служба новостей делала видеосюжет о том, что студенты Уфимского университета науки и технологий изобрели условно, да, работают над такой асфальтовой смесью, которая может быть в разы прочнее того, что у нас есть сейчас. Вот не пробовали как-то сотрудничать, может быть, с учеными в этом плане? Честно сказать, пока еще мы не пробовали. Спасибо, что подсказали. Мы обязательно свяжемся с коллегами с УУНИТа, посмотрим, что это такое, потому что мы, в принципе, вообще все, что касается ноу-хау, у нас управление очень старается это все посмотреть, внедрить, и мы плотно взаимодействуем, в принципе, с Росдурней и с коллегами по остальным регионам России. То есть мы делимся опытом. Поэтому обязательно посмотрим. Ильсур Идрисович, вот если говорить, что сейчас очень активно идет ямочный ремонт, вообще что под этим подразумевается? Каждую ли яму латают или все-таки здесь тоже есть какие-то стандарты? Стандарты, они, да, есть. Здесь немножко, если позволите, расскажу, что такое как бы ямочный ремонт, да, и что такое, в принципе, ремонт покрытия автомобильных дорог или капитальный ремонт. Ямочный ремонт – это локальный ремонт выбоин, которые образовались в местах, на тех участках автомобильных дорог, где у нас по тем или иным причинам не выдержаны, как правило, межремонтные сроки автомобильных дорог. Это временная мера, То есть хочу, чтобы у людей было понимание, что ямочный ремонт это не вот капитальный ремонт, не ремонт покрытия целого участка автомобильной дороги, да, вот в том понимании. И у него нету гарантийных каких-то обязательств. То есть это, еще раз повторюсь, это временная мера, которая призвана обеспечить безопасный проезд.
в отличие от ремонта или капитального ремонта, при ремонте там у нас, как правило, полностью меняется покрытие автомобильной дороги, асфальтобетонное покрытие. При капитальном ремонте еще также усиливается основание дорожной одежды. То есть под самим асфальтом, асфальтобетонным покрытием еще основание, как правило, меняется. Вот там уже, конечно, там у нас есть определенные гарантийные сроки. Эти гарантийные сроки, они зависят от интенсивности автотранспорта. То есть там, где у нас больше интенсивность, там, соответственно, у нас меньше идет гарантийный срок, который мы в соответствии с условиями госконтракта прописываем в наших договорах подряда, в наших госконтрактах на подрядные работы. А у ямочного ремонта, значит, гарантии нет? Гарантии нету, да. У нас начался ямочный ремонт, но еще не приступили к капитальному ремонту. Когда приступят? К капитальному ремонту у нас на сегодняшний день заканчиваются процедуры по определению подрядчиков. Все торги практически уже завершены. Мы сами предполагаем, что наши подрядчики уже в этом месяце, в апреле, приступят к выполнению строительно-монтажных работ по ремонту, капитальному ремонту автомобильных дорог. А если ямочному ремонту нет никаких гарантий, то есть ли там какие-то стандарты? Стандарты, безусловно, есть. В соответствии с ГОСТ 50597 у нас есть конкретные сроки устранения этих выбоин, то есть с момента их образования, с момента их обнаружения. Наши подрядчики по содержанию, у нас единственный подрядчик, конечно, по содержанию автомобильных дорог, это АО «Башкиравтодор». У него долгосрочные госконтракты на содержание автомобильных дорог до конца сентября 2031 года. Они у нас устраняют вот эту ямочность в соответствии с вот этими ГОСТом, с нашим. В случае, если они не могут устранить, то они попадают на штрафные санкции. Вся эта процедура у нас отслеживается в специальной программе. В 2020 году Ради Фаридович Хабиров по своей инициативе, поручению, поручил нам внедрить систему контроля планирования дорожных работ. Сокращенная аббревиатура читается как СКПДИ. Вот эта система у нас успешно функционирует. В этой системе мы отслеживаем всю ямочность на наших дорогах. То есть у нас там проходит несколько этапов. Это оцифрование, потом производство работ и потом приемка вот этих самых работ. Там мы на этом этапе, во-первых, видим количество наших выбоин ям. Во-вторых, мы отслеживаем качество выполняемых работ, и уже, соответственно, при приемке работы это у нас все учитывается. Немножко статистики, если позволите, тоже приведу. В 2020 году у нас было таких выбоин на момент, когда мы внедрили СКПДИ, было 282 тысячи штук. То по итогам 2025 года выбоинах на наших дорогах было 152 тысячи штук. То есть у нас снизилось более чем на 44% количество выбоин на наших дорогах. Вы сказали, что по завершению ямочного ремонта идет приемка, как обычно, да, к приему выполненных работ. Как их принимают, какие требования, как проверяют, что все работает действительно сделано на совесть? На любой ямочный ремонт у нас есть свои стандарты, нормы и правила, требования, есть технологические карты производства работ. Специалисты, которые у нас занимаются приемкой этих выполненных работ, они проверяют всю технологию, всю этапность, поэтапность производства работ. Если у нас есть какие-то отклонения, отступления от данных технологических карт, от строительных норм и правил, то эта работа бракуется и не принимается. Об этом наши подрядчики прекрасно знают, поэтому, скажем так, не хулиганят они. Мы их очень редко можем на таком деле поймать. Они прекрасно знают, что в дождливую погоду, например, нельзя яму латать. Если это сырая погода, то есть там у нас есть несколько видов производства работ. Например, есть ямочный ремонт с разломкой. Это когда существующее покрытие нужно полностью обрубить по краям и производить ямочный ремонт. То есть там у нас входят такие виды работ, как просушка, продувка от пыли, от мусора, от грязи, удаление влаги, потом обработка битумной эмульсией, и потом только уже укладка и уплотнение асфальтобетонной смеси. Также хотелось бы отметить, что у нас ямочный ремонт это в принципе круглогодичный вид работ. У нас в зимний период тоже работы не прекращаются на самом деле по ямочному ремонту. Мы в 2007 году
Башкиравтодор на своей базе внедрили технологию по производству холодной асфальтобетонной смеси. Это канадская технология, которая пришла в то время к нам успешно. Мы ее внедрили на сегодняшний день, активно мы ее применяем на автомобильных дорогах регионального муниципального значения. Технология себя крайне положительно зарекомендовала. То есть на период зимней консервации асфальтобетонных заводов Башкиравтодор у нас он в принципе не стоит. У нас какие-то выбоины, к сожалению, и зимой образуются, потому что у нас и зимой мы наблюдаем частые переходы через ноль. На оперативном совещании под руководством главы Республики Башкортостан говорили, что в 3 районах особенно остро стоит эта проблема. Это Туймазинский, Иглинский и Янаульский. Вот как думаете, причины, почему именно в этих 3 районах? В Туймазинском районе есть еще федеральные дороги, помимо местных, да, там, понятно, М5 у них проходит. Есть наши дороги, есть местного значения дороги. Ну, в Иглинском тоже участок М5 проходит. Также в Янаульском районе уже федеральных трасс нет. Проходят только наши и местные дороги. Мы все, в принципе, мы постоянно мониторим, плюс также коллеги из Центра управления республикой, мы отслеживаем, да, вот эту всю историю, которая у нас поступает через социальные сети, через страничку главы республики и так далее, и так далее. Мы все это отслеживаем. Ну и, в принципе, мы знаем состояние участков наших плохих дорог, мы их знаем, мы их отслеживаем и максимально принимаем меры. Сегодня, к сожалению, еще Башкиравтодор не во всех районах запустил асфальтобетонные заводы. И я говорю сейчас про асфальтобетонные заводы по выпуску горячих асфальтобетонных смесей. Сегодня Башкиравтодор пока еще работает на холодных асфальтобетонных смесях. С чем это связано? Это связано с тем, что у нас производительность труда по ямочному ремонту с применением холодных асфальтобетонных смесей там гораздо меньше получается латать ям, я уж по-простому говорю, чем, например, с применением горячих асфальтобетонных заводов. Ну, горячих асфальтобетонных смесей, извиняюсь. Вот. С 15 числа в Туймазинском районе запустятся асфальтобетонные заводы. В Янаульском районе также с 15 числа запустятся. 7 числа, по данным наших коллег из Башкиравтодор, будет запущен АБЗ в Иглинском участке Крымско-Калининского ДРСУ с 7 апреля. Соответственно, вот с этих чисел уже скорость устранения ямочности, скорость устранения выбоин в разы вырастет. Ну и последний вопрос, буквально очень коротко, потому что сейчас паводок, время, когда у нас еще пик паводка не прошел, и в некоторых районах некоторые участки дорог размывает. Вот известны уже такие случаи, которые именно этих дорог, которые относятся к вам, как решаете вопрос? Да, сейчас идет весенняя распутица. У нас такие участки дорог есть. Здесь для нас тоже нового абсолютно ничего нет. Эти участки дорог размывает, ну давайте так, не размывает, подтопляет. Их подтопляет, там размывов как таковых нету. Это у нас вот само Меглино есть. Потом Старсухангол, Мраково, Корчинский район у нас. То есть там из-за уровня подъема воды, там у нас часть участка дорог, скажем так, уходит под воду. Плюс у нас есть 3 низководных моста, которые тоже уходят под воду. Вот сегодня мы один мост открыли, уже проезд по нему, то есть вода уже спала. Это в Стретаматском районе, Бури-Казгане. 2 моста, это Бишбуляцкий район и Крымско-Калининский район. Там Дема в Бишбуляцком районе, река Дема, здесь река Уршак. Здесь пока еще проезда, к сожалению, нет, потому что уровень воды еще достаточно высокий. Ситуацию мы постоянно мониторим. У нас, повторюсь еще раз, у нас никаких пока размывов, таких ЧП на наших дорогах не наблюдается. Ну и основной упор сейчас вы делаете на ямочном ремонте. Да, обязательно. Ямочный ремонт, вот у Башкиравтодора на территории республики 25 АБЗ, на сегодняшний день запущено 5 АБЗ. До 20 числа будет запущено оставшиеся 20 АБЗ. Вот заметьте разницу, как скорость, еще раз повторяюсь, скорость устранения выбоин и ямочности в разы увеличится, и состояние дорог будет гораздо лучше. Спасибо огромное, что пришли и ответили на наши вопросы. Спасибо вам. Это была программа «Интервью». В студии на наши вопросы ответил Эльсур Якупов. Это заместитель руководителя управления дорожного хозяйства Республики Башкортостан. Я Роза Хабибуллина. Спасибо, что были с нами.